Микотоксины могут попадать в организм разными путями. Один из путей ⁇ это паразитирование на кожных покровах. Все-таки это наружная среда нашего организма, но когда грибы развиваются на поверхности, их токсины способны всасываться в организм. Хотя это не самый мощный путь, и в случае адекватного лечения этот путь прекращается. Более интересный путь попадания микотоксинов в организм ⁇ это питьевая вода. Если это вода из бутля, если вода отфильтрована, в, этой, в такой воде вряд ли будут микотоксины. А если это питьевая вода, если это скважина, если это колодец, на стенках сосудов могут развиваться и бактерии, и грибы. И производя свои токсины в эту воду, человек употребляет уже эту воду для питья. Если он ее не отфильтровал, то эти токсины будут действовать на человека, прежде всего на пищеварительную систему печень, а дальше уже в зависимости от их количества. Микотоксины могут попадать в организм и из окружающей среды. Очень часто игнорируются. Ну подумаешь, там где-то подтекает кран на кухне, где-то капает в ванной. Влажная среда ⁇ это условия для развития грибов. Грибы развиваются не только на поверхности, они развиваются внутри фактически строительных конструкций и могут снабжать окружающую среду ну, своими и спорами, и токсинами. И в этом случае нужно просто провести санитарную скажем так, экспертизу окружающей себя среды и перекрыть возможные источники микотоксинов. Да, если, вы, если для питья используется вода из артезианской скважины, из обычной скважины, из колодца, просто вода из водопровода, то такая вода должна быть обязательно отфильтрована фильтром, который задерживает и токсические вещества, а заодно желательные и бактерии, и вирусы, и грибы, чтобы предотвратить возможность размножения этих микроорганизмов и насыщение воды своими токсинами. Если это окружающее человека какое-то помещение, нужно проверить, нет ли вот таких влажных мест в помещении где возможно развитие грибов если они есть нельзя закрывать глаза на эту проблему да я понимаю может быть там подтекает вода где-то из трубы это коммунальная собственность но э, эта коммунальная собственность влияет на ваше здоровье потому как если стена влажная там со временем всегда разовьются э, грибковые инфекции и будут влиять на здоровье тех людей которые в этом помещении будут попадать периодически либо жить постоянно Поэтому, учитывая то, что бактерии и, и грибы, они в окружающей человека среде присутствуют, нужно создать условия для того, чтобы ни они лично, ни их токсины в организм не попадали, а если попадали, то минимальными количествами. В этом э, движении, в уменьшении попадания токсических веществ различных в организм человека, фактически зависит его уровень здоровья и его потенциальная продолжительность жизни.